Діловий світ змістовна Україна у рамках проєкту діалог, який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Южноукраїнськ. В Україні 80 тисяч дітей сиріт, але тільки 7% з них не мають біологічних батьків. Решта сироти соціальні. Більшість із них потрапляють на вулицю. На думку експертів, система реабілітації дітей працює недостатньо ефективно, тому на місцях створюють заклади нового типу. Так під егідою міської влади в южноукраїнську працює центр соціально-психологічної реабілітації. Діти шкільного віку ходять в навчальні заклади, ходять в спортивні секції, тобто йде соціальна адаптація. дитини. і знаходиться дитина тут дитина може перебувати 9 місяців. За цей строк дитина проходить повний реабілітаційний курс, а працівники служби знаходять її родину. Підхід до вихованців індивідуальний, адже деяким потрібна особлива увага. Що мальчик нас був як мауглі. Він маму йому заміняла собачка, і він приходив. Він ходив як собачка. І Вже тут нас було не тільки його соціально адаптувати до життя, але й фізично адаптувати, щоб він навчився ходити як людина. Щоб збільшити ефективність реабілітації в центрі, впроваджують інноваційні методики залежно від віку використовують різні психологічні терапії наухау. Зараз тільки впроваджуємо. Я закінчила курси з піскової терапії і намагаюся її сюди принести. Це е, така особлива пісочниця. Діти програють свої. Життєві сценарії і ну, виходять у них їх страхи, тривоги, Є групи денного та тривалого перебування дітей. І е, заклад розрахований на утримання 5-10 дітей віком від 3 до 18 років. Загалом у закладі працює 40 спеціалістів. Це фахівці із психології, медицини та права. Така кількість необхідна через велику різницю у віці вихованців. Детальніше про южноукраїнське розповів міський голова у ексклюзивному інтерв'ю пане Андрію, дякую, що ви погодилися на наше інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, ваше місто особливе, крім атомної електростанції, його оточують потужні промислові міста: Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг. Як таке сусідство впливає на Южноукраїнськ? Чи є якісь негативні або навпаки позитивні моменти такого оточення в економічній, інвестиційній або соціальній політиці Южноукраїнська? Ну ми розположені в Практически в центре Украины удобно ехать и в Киев, и в Одессу, и в Неговитросск, и в Николаев. Жаловаться не могу. Сказать, что это сильно влияет на, как бы, на экономическую жизнь города. Да, наши предприниматели с рынков, частые посетители, например, Одесского 7-го километра. Много дітей участь в різних містах, тобто нам удобно здесь знаходитися. Транспортні потоки проходять мимо Южноукраинска. Це теж мабуть удобно. Розкажіть, будь ласка, про особливості формування бюджету міста Южноукраїнська. Ви як мер, якісь ноу-хау або впровадження запропонували для формування бюджету, і на вашу думку, його економічні переваги є? Ну, бюджет Южноукраїнська достатньо своєобразний. Мы входим в то небольшое количество городов Украины, из которых есть так называемое вылучение. То есть количество денег, которое поступает в бюджет, больше, чем по формульному разрахунку положено на каждого жителя Украины. Поэтому, например, в прошлом году у нас вылучение из бюджета было 22 миллиона. Это практически 20% нашего бюджета. Ну, Работа с бюджетом достаточно сложная, поэтому сразу применить все ноу-хау мы ну, как бы не сможем. И это достаточно консервативный процесс. Его очень тяжело поменять. Но у нас есть хорошие предложения, мы пытаемся их э, как бы реализовать через ассоциацию мист. И, к сожалению, я должен сказать, что первые цифры бюджета, которые планируются на следующий год, для нас они ну, плохие, я скажу так, скромно очень. Потому что и нам в этом году предстоит очень сильно поработать для того, чтобы попытаться сохранить тот уровень жизни в городе, к которому южноукраинцы привыкли. Ну, действительно, есть, есть противоречия между... Ну и, и в самом законодательстве, и в ну, привык жить немножко лучше других. И этому есть основания, но сегодня вот такая обстановка в стране, что ну, нам предлагают жить немножко хуже. Будем пытаться исправить ситуацию. Южноукраинская расположена на узбережье чудовой речки Певденный Бук. Вы використовуєте ви переваги такого расположения, например, чи розвинуто зеленый туризм у вас? И взагалі, как речка влияет на життя южноукраинское? Речка влияет на життя южноукраинское. Очень сильно жители любят любят места, любят отдыхать вдоль Буга и вверх, и вниз. У нас действительно очень красиво, километров, наверное, до 50 вверх. Просто шикарные места, всех приглашаю посетить. Это Южный Буг. Вниз по течению у нас сейчас Ташлыцкое водохранилище. Ну, немножко природа, скажем, изменилась, но она по-прежнему есть что посмотреть, чисто. Мы стараемся на территории города, который у нас часть даже заповедника находится на территории города. Стараемся поддерживать его в чистоте, хотя это э, отдельная тема. Но э, жители пользуются очень э, сильно. А что касается э, нас, то, скажем, придя сюда, я увидел, что ну, туризмом мы никогда не занимались. Город, как таковой, туризмом не занимался. Туристических фирм, которые бы организовывали, скажем, внутри э, какие-то внутриукраинские, именно по, нашему, по нашей территории, э, какие-то скажем, туры местные, ну, практически не было. У нас внутренний туризм не раз. Поэтому это одна из наших серьезных задач. Мы ввели дополнительную единицу у нас в Штатах, менеджера по туризму. Сейчас мы пытаемся э, реализовать программу. У нас на начало октября, на день, тури... на день туризма, назначено открытие двух туристических маршрутов. Мы специально э, приобрели здание, которое э, планируем, в том числе использовать и под гостиницу. Мы планируем запустить сюда. Туристов и хотим немножко живить этим город, немножко э, хотим ну, получить несколько рабочих мест, э, ну, тех, кто непосредственно будет обслуживать. И вся инфраструктура города должна немножко получить такой толчок плюс. Потому что мы достаточно город такой замкнутый, э, специ, специально созданный, у нас нет особых э, таких много, многолетних, многостолетних традиций, как в соседних городах. Там эти города уже сформировались там есть э, такая, может быть, немножко небольшая промышленность, она очень разносторонняя, люди там живут и как бы гармонично. У нас мы на 100%, просто сегодня мы на 100% зависим от атомной станции. И тут есть и плюсы, и минусы. Это долгий разговор. Скажіть, будь ласка, ви вже торкнулися теми того, що місто виробляє південно, в українська атомна електростанція, виробляє енергію. А от місто чи вмієте ви заощаджувати енергію? Чи є у вас якісь програми по ну, наприклад, встановлення теплових вузлів у будинках? чи вчити, навчаєте ви своїх городян заощаджувати енергію? Вопрос он, опять же, очень сложний. Ну, Постараюсь в двох словах. Значить, програми у нас зараз з'являються, їх ніколи не було, потому що ну представьте себе ціна гігакалорії тепла. то, в чем привыкли, так сказать, все, все, меряют тепло. У нас еще два года назад цена одной гигакалории была около 4 гривен. Тогда, когда сегодня в некоторых городах, скажем, в Киеве, цена газовой гигакалории потребителю доходит до 600 гривен. Ну куда что-то экономить. Ну, за последнее время цена тепла для нас тоже выросла. Это государственные расценки, НКРИ устанавливает цену тепла, поэтому сегодня мы уже задумываемся об этом о цене тепла. Но у нас такой особой необходимости сегодня, скажем, экономить ну, еще нет технически. например, мы просчитывали, я буквально, как только стал на этот пост, в течение первых там, двух месяцев, мы просчитали несколько проектов, которые, казалось бы, они совершенно новые, инновационные и могли бы сработать. Ну, например, утепление домов. Можно утеплить дом и потреблять меньше тепла. Но, к сожалению, по нашим расчетам, около 40 лет идет окупаемость этого проекта. Это неэффективно. Сегодня ну, деньги стоят дороже, чем они будут окупаться 40 лет. Следующий проект, который мы рассмотрели, например, это тепловые насосы. Мы просчитали проект, серьезная была проделана работа. Например, у нас есть, ну все знают, у нас есть большое горячее водохранилище зимой и летом. Казалось бы, бросовое тепло можно использовать для того, чтобы хотя бы отопливать город. Но стоимость оборудования, стоимость реконструкции и стоимость сегодня, скажем, энергии, которая электроэнергия, которая все-таки нужна на насосы. Опять же, выходим где-то в порядке 50 лет на, на, скажем, на окупаемость проекта. Ну, сегодня, к сожалению, это нереально. Сегодня проекты, которые нужно запускать, это максимум 3-4 года. Потому что ну, ситуация достаточно нестабильная, и брать какие-то кредиты под гарантией местного самоуправления, ну, понимаете, процесс очень сложный. Поэтому мы в этом направлении работаем. Сегодня у нас... Сегодня вот на последней сессии мы выделили, просто выжили. Ну, Сложен был процесс выделения денег, но, но нужно это делать. Сегодня мы в одном из домов ставим отдельный саморегулирующийся автоматический теплопункт, который э, будет вот именно экономить тепло. Дело в том, что город строился быстро, система теплоснабжения была такая, ну, у нас раньше была гигантомания. То есть мы строили быстро, хорошо, все большое, энергоемкое. И город... Сегодня тепло, несмотря на то, что оно относительно дешевое, относительно других городов, но все равно есть на чем работать. И вот этот сегодня первая ласточка, вот мы до отопительного сезона, оборудование словацкой фирмы будет поставлено, мы планируем школы снабдить теплоузлами. У нас никогда эта работа не проводилась. Понимаете, цена тепла и цена как бы услуг была настолько низкой, что любые, любые інвестиції в оборудування, вони якби себе не оправдують. Ви є активним членом Асоціації міст України. У всьому світі такі об'єднання дуже впливові. На вашу думку, в Україні вони спрацьовують, як працює Асоціація міст України, які в неї плани і що особисто мер Южноукраїнська робить в цій асоціації? Асоціація – це ну, єдиний такий механізм, який реально може працювати по отстаиванию интересов городов. Другого механизма просто нет. Ну, представьте себе, не можем, можем ездить непонятно в какие-то министерства и с кем-то разговаривать. Для этого есть мощная лоббистская организация, это ее прямое предназначение. Она знает наши проблемы. Я познакомился с работой ассоциации. Очень профессиональные люди, достаточно бескомпромиссные, отстаивают интересы городов. Я пока мы работаем, буквально созваниваемся несколько раз в неделю. Конкретні вопросы, конкретна помощь. плюс, звісно, помощь при у нас очень активно реформується законодательство. чувствуется рука асоціації. Дуже дякую за змістовне інтерв'ю і нагадую, що це був Андрій Стулін, мер Южноукраїнська і член асоціації міст України. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку Юсайт. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми Український бізнес ресурс. Корисна ділова інформація. У студії працював Володимир Голосняк. На все добре.